с солеными огурчиками. Думаю, еще взял чипсы и стакан воды. Блин, надо. Еще потом будет сходить в душ. Блин, когда постригся, теперь требуется постоянно именно укладка. Ну что, приступим
Блин, завтра я думаю, надо будет пойти купить картридж. Потому что вкус уже не такой насыщенный, как должен быть. Обычно он прям насыщенней. Так, что продолжаем? Ты там где собака храпит? Кто уже со мной давно тоже привыкли, что у меня собаки постоянно храпят, пердят или едят на заднем плане. Честно, безумно вкусные огурцы. В меру сладкие. Я чувствую, что я потом обопьюсь. Но оно этого стоит. Очень вкусно. Я вообще, если честно, очень люблю смотреть формат АСМР, звуки рта, чтение книг. Очень люблю. Всем большое-большое спасибо, что были со мной. Подписывайтесь на канал. Здесь будут видео, которые вы, возможно, еще не видели. Ну и всем пока-пока. Люблю вас. Спасибо вам за то, что вы подписываетесь, оставляете комментарии, смотрите, подбадривайте своими комментариями, честно. Ваши комментарии для меня это хороший стимул продолжать